السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم وَلَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. О вы те, которые уверовали, предписан вам пост, подобно тому, как он был предписан тем, кто был до вас, чтобы были вы богобоязненны. Хвала Аллаху за то, что нам в нашей жизни еще раз выпало счастье пройти через месяц Рамадан. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если бы люди знали о достоинстве Рамадана, то моя умма пожелала бы, чтобы Рамадан продолжался целый год». Услышав это, один человек спросил: «О посланник Аллаха, какие достоинства есть у Рамадана?» Он ответил: «Воистину, рай для Рамадана украшается с начала и до конца года». Также есть еще одно повествование, которое передал Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах. Он передал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Тот, кто, будучи верующим, анализирует себя с целью обретения благоволения Всевышнего Аллаха, постится в месяц Рамадан, его грехи, которые он совершал до этого, будут прощены». И если бы вы знали, какие достоинства есть у Рамадана, то вы обязательно желали бы, чтобы Рамадан продолжался целый год. Значит, достоинство Рамадана состоит не только в том, чтобы поститься в дни этого месяца, и не только в том, чтобы пропускать прием пищи один раз в день. Целый год рай не готовится только для этого. Поэтому святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в другом хадисе, разъясняя это, изрек: человек может достигнуть этого статуса только тогда, когда он дни и ночи Рамадана проживает, будучи верующим и анализируя себя.
И когда будет достигнуто такое положение, то в этом случае его прежние грехи будут прощены, то есть человек укрепляется в своей вере, анализирует себя и думает о том, как исправить свои недостатки, и он заботится о своих делах и думает о выполнении своих обязанностей по отношению к Аллаху и по отношению к людям. И он старается, чтобы его дела совершались ради довольства Всевышнего Аллаха. И только в этом случае его грехи бывают прощены. Всевышний Аллах в Священном Коране сообщил о том, что эту цель можно достичь, держа пост в месяц Рамазан. В том аяте, который я прочитал в начале проповеди, говорится о том, что предписан вам пост, и для вас назначен пост в месяц Рамадан для того, чтобы вы обрели богобоязненность. Богобоязненность заключается в том, чтобы каждое дело совершалось ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. И только в этом случае вы сможете обрести благословение постов месяца Рамадан, и человек может спасти себя от нападок сатаны. Когда вы, будучи искренними и принимая богобоязненность, будете держать пост, тогда вы войдете в убежище Аллаха. И только когда человек вошел в убежище Аллаха, он может защитить себя от сатаны. В ином случае сатана является явным вызовом для человека. Как только человек выходит из убежища Аллаха, сатана сразу захватывает его, и он оказывается в его власти. Так что укрепление веры и самоанализ делают человека заслуживающим убежища Всевышнего Аллаха. И это возможно только в том случае, когда человек идет по пути богобоязненности. О том, каким должно быть состояние веры и какой должна быть богобоязненность, нам может сообщить тот, кто назначен для этого дела Всевышним Аллахом. И это можно узнать только благодаря искреннему слуге святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и имаму этого времени, ибо Всевышний Аллах и воздвиг его для этого дела. Он и является тем, кто должен был научить нас тому, как вернуть веру на землю и создать в людях богобоязненность и установить ее на земле. В этой связи мы видим, что книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему и его изречения дают нам разнообразные наставления. Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал в одном хадисе, что тот, кто держит пост, будучи верующим и анализируя себя, его прежние грехи бывают прощены, и это не является чем-то простым. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сообщил нам о том, что человек не может стать верующим до тех пор, пока он не познал Всевышнего Бога. Он сказал, самым тяжелым этапом, который мы должны пройти, является этап познания Бога. И если наше познание Бога является неполным и содержит в себе сомнения и неясности, тогда наша вера никоим образом не может быть сияющей. Как можно познать Бога? Этого можно достичь благодаря проявлению качества Бога Рахим, милосердный. И для этого нам надо установить со Всевышним Богом такую связь, в которой по отношению к нас будет проявляться такие качества Всевышнего Бога, как Рахимият, милосердие, Фазл, милость и Кудрат, могущество.
И мы сможем обрести опыт этого только в том случае, когда мы обретаем необычную связь с Аллахом и совершаем необычное богослужение. Затем он сказал, когда проявление качеств Всевышнего Аллаха, рахимият, милосердие, фазл, милость и кудрат, могущество появляются в опыте человека, они освобождают его от личных страстей, которые возникают из-за слабости в вере и из-за слабости в убежденности. Если бы вера не была слабой и убежденность не была несовершенной, то личных страстей не рождалось бы. रहमियत और फजल और कुदरत की सिफात जब तजर्बे में आती हैं तो फिर वो नफसानी जज्बात से छुड़ाती हैं और नफसानी जज्बात कमज़ोरी ईमान और कमज़ोरी यकीन की वजह से पैदा होते हैं। अगर ईमान कमज़ोर ना हो, अल्लाह ताला पे यकीन कामिल हो, Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: чем дороже для человека удобство, имущество и богатство этого мира, тем менее дороги для него благо будущей жизни. И хотя человек утверждает, что для него дороги благо будущей жизни, но если бы это было так, ему были дороги благо будущей жизни, то для их обретения он прилагал бы такие же старания, какие он прилагает для обретения мирских вещей. Более того, он прилагал бы еще больше усилий. Хазур поясняет: таким образом стало ясно, что человек не имеет истинной веры в могущество Всевышнего Аллаха и в Его милосердие и в Его обещание. И для нас очень важно в этой связи проанализировать себя. Так что после такого разъяснения можно понять, что вера не является какой-то обычной вещью, а она является очень значимой, и нам поручено достижение этой очень большой цели. Достоинство Рамадана состоит только в том, чтобы мы держали пост эти 30 дней или готовились к месяцу Рамадан. Его достоинство возрастает только тогда, когда все наши старания во время него и в период подготовки к нему в итоге привели к тому, чтобы мы совершали благие деяния в течение всего года. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в 2 словах составил для нас программу на всю жизнь. Недостаточно только наших слов, что мы держим пост, будучи верующими, потому что когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Держите пост, анализируя себя», то это означает, что нам следует проверять свою веру согласно тому критерию, который Всевышний Аллах установил для укрепления с ним связи. Этим критерием является следование Его повелениям. Так что нам следует посмотреть, следуем ли мы Его повелениям. Рассказывая в одном месте о вере и пути ее исправления, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: дело в том, что вера во Всевышнего Аллаха имеет 2 вида. Во-первых, это та вера, которая ограничена только признанием посредством языка, и она никакого влияния не оказывает на поступки и дела. Вторым видом веры во Всевышнего Аллаха является та вера, которая сопровождается практическими делами. Так что до тех пор, пока этот второй вид веры не появился, я не могу сказать, что человек верит в Бога. Я не могу понять, как человек может верить во Всевышнего Аллаха и при этом совершать грех. Очень большая часть мира относится к верующим первого вида. Я знаю, что люди признают, что они веруют в Бога, но я вижу, что вместе с этим признанием они погружены в мирскую грязь и запачканы нечистотой греха. В таком случае, по какой причине в них не рождается та особенность, которая связана с верой в Аллаха и в то, что Он является вездесущим
и всевидящим. दूसरी किस्म ईमान बिल्ला की Ни один человек не возьмет вещи, принадлежащие даже самому низкому человеку в его присутствии и видящего его. का ईमान पैदा न हो Почему в таком случае он проявляет такую смелость и храбрость в противодействии Богу и в невыполнении Его повелений? ये बात मेरी समझ में नहीं आती Тому Богу, о котором он утверждает, что он признает Его. अल्लाह ताला को मानता भी हो Я согласен с тем, что большинство людей мира являются теми, кто на словах признаются, что они верят в Бога. मैं जानता Одни называют Его Пермишер, другие Бог, и кто-то называет Его по-другому. इकरार करते हैं कि हम खुदा को मानते Но когда их вера и признание испытывается и проверяется на практике, то приходится сказать, что это всего лишь их притязание, за которым нет никаких практических доказательств. गुनाह की कदूरतों से आलूदा हैं В природу человека вложено желание обрести пользу и остеречься от вреда той вещи, которой он твердо убежден. नाज़िर मानकर Например, мышьяк является одним из видов яда, и когда человек знает, что самое малое его количество может убить его, то он никогда не осмелится употребить его, потому что он знает, что его употребление приведет его к гибели. उसके अहकाम की खिलाफ Тогда почему его вера во Всевышнего Бога не приводит к тем же результатам, которые присущи вере в Аллаха? मैं उस पर मान लाता हूँ Если бы его вера во Всевышнего Аллаха была равна вере во вред яда, लोग हैं जो अपनी то все его страсти и пыл умерли бы. खुदा को मानते हैं Однако этого нет, परमेश्वर कहता и поэтому приходится признавать, что это всего лишь слова. है मगर जब Вере такого человека не дана убежденность. इकरार का इम्तिहान लिया जावे Такой человек обманывается и обманывает свою душу, говоря, что он верует в Бога. दावा है जिसके साथ Так что самая первая обязанность человека заключается в том, чтобы он исправил ту веру в Аллаха, которую он имеет. अमर वाक़या है То есть посредством своих дел он должен доказать, что ни один его поступок से बचने не совершен им против достоинства и повелений Всевышнего Аллаха. संख्या एक जहर है और इंसान जबकि इस बात का इल्म रखता है कि इसकी एक रत्ती भी हलाक करने को काफ़ी है तो कभी वो उसको खाने के लिए दिलेरी नहीं करता इसलिए कि वो जानता है कि उसको खाना हलाक होना है फिर क्यों वो खुदा ताला को मानकर उन नताइज को पैदा नहीं करता जो ईमान बिल्ला के हैं फरमाया अगर संख्या के बराबर भी अल्लाह ताला पर ईमान हो तो इसके जज्बात और जोशों पर मौत वारद हो जावे मगर नहीं ये कहना पड़ेगा कि निरा कौल ही कौल है ईमान को यकीन का रंग नहीं दिया गया ये अपने नफ्स का धोखा है ईमान जब हो तो उस पर यकीन कामिल होना चाहिए उसको यकीन का रंग मिलना चाहिए क्योंकि वो यकीन का रंग नहीं है इसलिए फरमाया कि नफ्स को धोखा देता है और धोखा खाता है जो कहता है कि मैं खुदा को मानता हूँ फरमाते हैं कि बस पहला फ़र्ज़ इंसान का ये है Одним словом, इस ईमान को दुरुस्त таким является способ самоанализа для верующего человека. उसको अपने अमाल В месяце Рамадан создается особая атмосфера, и, глядя друг на друга, в мусульманах появляется особое внимание к поклонениям и совершению благих дел. बस ये है Обращая внимание к поклонениям и к совершению благих добрых дел, склоняясь перед Богом, мы должны просить прощения за свои прежние грехи. माहौल बना होता है И затем мы должны сделать этот Рамадан постоянной частью своей последующей жизни, то есть поклонение в нем и те изменения, которые произошли с нами во время него, и грехи, которые были прощены, अमाल की तरफ तो должны исчезнуть из нашей жизни, и мы должны стараться, чтобы двери рая, которые были открыты в месяц Рамадан, गुनाहों की навсегда остались открытыми для нас. फिर इस रमज़ान को И чтобы обрести благословение Рамадана, мы должны поклоняться пред Всевышним Аллахом с большим смирением, и мы должны прилагать усилия для получения Его благословений. दरवाजे खोले गए वो फिर И мы должны стараться достичь того уровня богобоязненности, который Всевышний Аллах поставил перед нами в качестве цели постов. नहायत आजिज़ी से अल्लाह ताला के हुज़ूर झुकते हुए Сейчас я расскажу некоторые вещи, о которых нам рассказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, для развития हमारे богобоязненности. सामने रोज़ों का रखा है
Вера человека укрепляется тогда, когда он развивается в богобоязненности. Так что, как было упомянуто, проводите Рамадан, будучи верующими и анализируя себя. Проживайте эти дни, развиваясь в богобоязненности и делая свое состояние соответствующим благоволению Всевышнего Аллаха. Если мы успешно осуществили это, то тогда богобоязненность станет постоянной частью нашей жизни. И тогда человек будет исправлять свое практическое состояние не только в месяц Рамадан, а это будет продолжаться непрерывно. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, обращая наше внимание к этому, изрек: целью Корана и Ислама была создание богобоязненности, и эта же цель остается и сегодня. То, что видим сегодня, как якобы во имя ислама совершаются теракты, это происходит по причине того, что не осталось богобоязненности. Ежедневно мусульманами совершаются порочные действия. Например, 2 дня назад варварским образом в Афганистане были убиты около 100 человек. Разве таким людям Рамадан приносит какую-то пользу? Или могут ли такие люди получить благословение Рамадана? Конечно, нет. Потому что это те люди, которые противодействуют повелениям Всевышнего Аллаха, они далеки от богобоязненности, и поэтому они отстранились от повелений Всевышнего Аллаха. И Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал, что согласно учению Священного Корана, без богобоязненности даже молитвы бесполезны и являются ключом, ведущим в ад. Так что может ли принести пользу Рамадан тем людям, которые совершают зло якобы во имя Всевышнего Аллаха, то есть тем, кто лишены богобоязненности? Они никогда не смогут обрести благословение Рамадана. Более того, они будут схвачены Всевышним Аллахом. Так что в такое время, когда мы видим и слышим о том, что происходят такие варварские случаи, мы, мусульмане Ахмади, должны больше, чем раньше, совершать истигфар и спрашивать прощения за свои грехи и восхвалять Всевышнего Аллаха за то, что Он отдалил нас от таких злых людей и даровал нам способность уверовать в Хазрата, обетованного Мессию мир ему. Мы должны следить за своими делами и должны заботиться об укреплении своей веры. И мы должны благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Хазрат, обетованный Мессия мир ему, указал нам пути, следуя по которым мы можем встретиться со Всевышним Богом. Он сказал, корнем веры является богобоязненность и чистота. И с них же начинается вера, и они же питают веру. И ими усмиряются человеческие страсти. Благодаря этим его словам стало еще более ясно, что без богобоязненности не может рождаться вера. И богобоязненность является не только корнем веры, но более того, без богобоязненности нельзя защитить веру и питать ее. Если будет богобоязненность, то дела будут благими и ради довольства Всевышнего Аллаха. И в этом случае вера будет развиваться. И отсюда стало ясно, что плоды благословения Рамадана невозможно обрести без развития богобоязненности. इस बात पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें आपने वो रास्ते दिखाए जो खुदा ताला के से मिलाने के रास्ते हैं। आपने फरमाया कि ईमान की जड़ तकवा और तहारत है। ईमान की जड़ जो है
वो तकवा और तहारत है। Когда будет развиваться богобоязненность, будет развиваться и вера, और इसी и से человек будет обращать внимание к самоанализу. और नफसानी जज्बात दबते हैं। И когда он будет обращаться к самоанализу и будет смотреть на себя, тогда человеческие страсти будут утихать. पैदा हो ही नहीं सकता। И как уже было упомянуто, सिर्फ ये усмирение ईमान человеческих का जब तकवा страстей है, и исследование повелениям Всевышнего Аллаха ईमान की हिफाजत और позволяет человеку приблизиться к भी Нему, तकवा के बगैर नहीं हो सकती। तकवा होगा तो अमाल नेक होंगे, और अमाल नेक होंगे और अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक होंगे तो ईमान में तरक्की पैदा होगी। Хазрат, обетованный Мессия мир ему, разъясняя суть истинной богобоязненности, изрекает: भी истинная богобоязненность, посредством которой омывается и очищается человек, и ради которой не спосылаются пророки, исчезла из мира. Есть мало тех, кто подтверждает истину, воистину преуспел тот, кто очистил ее, душу. तो नफसानी Очищение и чистота являются прекрасной вещью. पहले जिक्र हो चुका है। Если человек чист и очищен, то ангелы пожимают ему руки. Но люди не ценят это. В ином случае, каждую вещь своего довольства они обретали бы дозволенным путем. असल तकवा की हकीकत को मजीद बयान Вор совершает кражу ради обретения имущества. Но если бы он проявил терпение, то Всевышний Аллах сделал бы его богатым другим путем. और जिसके लिए अंबिया आते हैं Также и прелюбодей совершает прелюбодеяние. वही होगा जो कल Если бы он проявил терпение, то Всевышний Аллах удовлетворил бы это его желание другим путем, इंसान следуя по которому он обрел бы его довольство. मुसाफा करते हैं। लोगों में उसकी कदर नहीं, लोगों В хадисе говорится, что никакой вор не совершает кражи, не будучи неверующим. हर एक शय हलाल ज़राए Точно так же и прелюбодей не совершает прелюбодеяние, लोगों में не находясь в состоянии неверия. लज़ात दुनियावी लज़ात हैं। आपने फरमाया Например, когда рядом с козой стоит тигр, ये से मिले ना то она не может щипать траву. У людей отсутствует вера даже в такой степени, मिले какой она есть у козы. करे तो खुदा ताला Хазур поясняет, उसे मालदार कर दे। в одной газете написано об одном собрании, на котором присутствовал Хазрат, обетованный Мессией мир ему, и он сказал: कर दे जिसमें उसकी रज़ा हो। вор не совершает кражи, когда он верующий. फरमाते हैं कि हदीस में है Да, действительно, это правда. नहीं करता Когда рядом с козой стоит тигр, то она не может есть даже то, что дозволено для нее, नहीं करता, मगर इस हालत में не говоря уже о том, чтобы она зашла на посевы, которые для нее запрещены. फिर ही ऐसे फेल सरजद होते हैं। Также и человек, если у него есть страх пред Богом, फरमाते हैं कि то невозможно, чтобы он совершал грех. तो घास भी नहीं खा सकती, तो बकरी जितना ईमान भी लोगों का Далее Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: इसी बात का जिक्र क्योंकि корнем и главной целью веры является богобоязненность. कि आपने Тот, кому она дарована, может достичь всего. चोरी नहीं करता जबकि मोमिन Без нее человеку невозможно спасти себя от маленьких и больших грехов. शेर हो तो उसको हलाल Приказы мирских правителей не могут защитить от совершения грехов. में जाए। Правители не сопровождают постоянно человека, чтобы он испытывал страх перед ними. Человек совершает грех, считая, что он находится в одиночестве. मकसूद तकवा है В ином случае он никогда бы его не совершил. तो सब कुछ पा सकता है। И в то время, когда он считает, что находится в одиночестве, в это время он бывает атеистом. बड़े गुनाहों से छोटे गुनाहों से बच। И он не думает о том, что с ним его Бог, и он видит его. फरमाया कि इंसानी हुकूमतों के В ином случае, если бы он верил в это, то он никогда бы не совершил греха. काम साथ साथ तो नहीं फिरते। Все зависит от богобоязненности. Даже Коран начинается с этого. इंसान अपने आप को Слова «Яка на абуду ва яка настаин» वरना वो कभी ना करे, «Тебе одному мы поклоняемся वो अपने आप и को к Тебе одному взываем о помощи» तो उस वक्त тоже означает проявление богобоязненности. जब अकेला समझता है तो जाहिर है तो समझता है खुदा नहीं मुझे देख रहा। То есть, хотя человек и совершает дело, но из страха пред Богом он не осмеливается приписывать его только собой, а считает его совершенным благодаря помощи Бога. तो कभी गुनाह ना करता। И затем в будущем он у него же просит о помощи.
Хазур поясняет, человек говорит «Яка на абду», то есть «Я поклоняюсь тебе». И хотя он сам поклоняется Богу и совершает это дело, но несмотря на это, он не приписывает его целиком себе. И он говорит «Яка настаин», и это означает, что это поклонение я совершаю только благодаря твоей помощи. И это только ты даруешь мне эту способность. В ином случае поклонение для меня невозможно. И затем он просит у него помощи, чтобы он даровал ему способность поклоняться ему и в будущем. Обетованный Мессия мир ему изрекает, затем вторая сура тоже начинается со слов «Худаллиль муттакин» — наставление для богобоязненных. Молитва, пост, закат и подобные им вещи принимаются в то время, когда человек является богобоязненным. Хазур поясняет, так что если будет богобоязненность, то эти вещи принимаются, а если не будет богобоязненности, то эти вещи не принимаются. Далее обетованный Мессия мир ему изрекает, в это время Всевышний Бог удаляет его от всего призывающего к греху. Если ему нужна жена, он дает ее. Когда он нуждается в лекарстве, он дает лекарство. Он дает все, что необходимо. И он наделяет его оттуда, откуда ему неизвестно. В Священном Коране есть еще один аят. «Воистину те, которые сказали, Владыка наш Аллах, и потом пребывали стойкими, не сходят на них ангелы, говоря, не бойтесь и не печальтесь». В этом аяте также говорится о богобоязненных людях. Хазур поясняет, то есть те люди, которые сказали, нашим владыкой является Всевышний Аллах, и затем они были стойкими в своем вероучении, суть которого состоит в том, что только Всевышний Аллах является их владыкой, удовлетворяющим их нужды. И только Он их воспитывает. И на них низводятся ангелы, говорящие, не бойтесь даже своих прежних дел, потому что теперь вы приняли богобоязненность. उस अकीदे पर कायम हो गए कि अल्लाह हमारा रब है, वही हमारी सब ज़रूरतों को पूरी करने वाला है, वही पालने वाला है, उन पर फरिश्ते उतरेंगे, ये कहते हुए कि डरो ना और कोई। Обетованный Мессия мир ему продолжает. Потом они пребывали стойкими, то есть были землетрясения, затем пришли испытания, потом сильные бури. Но они не отступили от того обета, который они заключили с ним. Хазур поясняет, то есть после того, как они заключили обет со Всевышним Аллахом о том, что они будут стойкими, это не означает, что когда раз в год будет наступать Рамадан, тогда мы будем совершать благие дела и принимать богобоязненность, и в этот месяц будут открываться двери рая. Когда они сделали и проявили правдивость и преданность, то в качестве воздаяния за это они получили следующее: «Нисходят на них ангелы». И они говорят: «Не бойтесь и не печальтесь, ибо вашим покровителем является Бог». И они сообщили им радостную весть: «И возрадуйтесь раю, который был обещан вам». И здесь слово «рай» означает рай этого мира, поскольку в Священном Коране говорится, а для того, кто страшится сана владыки своего, два сада в этой жизни и в будущей. Затем говорится, мы друзья ваши в этой жизни и в будущей. То есть в этой жизни и в жизни будущей мы являемся вашими друзьями и покровителями. То есть Всевышний Аллах прощает тех, кто совершает благие дела. И не только это, а более того,
он и в будущей жизни является их другом и покровителем. О, насколько счастливыми являются те из нас, кто в месяц Рамадан улучшает свое духовное состояние и затем стараются прожить свою жизнь, будучи стойкими в вере. О том, как обрести богобоязненность и стойкость, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: тому, кто становится истинным мусульманином, в начальный период приходится проявлять терпение. Было время, когда сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, питались листьями деревьев. Иногда они не имели даже кусочка хлеба. Ни один человек не способен оказать благо другому человеку, пока Всевышний Аллах не окажет ему благо. Когда человек избирает богобоязненность, Всевышний Аллах раскрывает перед ним свои двери, а кто боится Аллаха, тому устроит он выход из положения. И он наделяет его богобоязненного оттуда, откуда он и не предполагает. Проявляйте истинную веру во Всевышнего Аллаха, и посредством этого вы обретете все. Следует проявлять стойкость. Все степени, дарованные пророкам, были дарованы им благодаря их стойкости. Что можно обрести посредством сухой молитвы и поста? То есть, только совершение молитвы и пост в месяц Рамадан ничего не дадут. А когда они будут совершаться постоянно, тогда будет доступно все. Так что Всевышний Аллах желает сделать нас богобоязненными, чтобы для нас открылись двери Его неисчислимых милостей. И особенно в месяц Рамадан Он открывает двери Своей милости для принимающих богобоязненность. Для того, чтобы стать богобоязненными, мы должны не только избавиться от пороков, но и более того совершать благие дела. Разъясняя это, Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном месте сказал: для того, чтобы стать богобоязненным, необходимо прекратить совершать явные грехи. И после того, как он стал стойким в несовершении таких больших грехов, как прелюбодеяние, воровство, нарушение прав человека, действие на показ, надменность, презрение и скупость, и отстранился от низкой нравственности, вместо этого ему следует развиваться в высокой нравственности. Он должен относиться к людям с добротой, хорошей нравственностью и сочувствием. В отношении Бога следует проявлять истинную преданность и правдивость. Следует искать места достохвального служения людям. Хазур поясняет, то есть он должен совершать такие благие дела, такое служение, которые достойны самой высокой похвалы. И когда они будут необыкновенными, тогда достигается высокий уровень богобоязненности. То есть человек должен совершать благо людям бескорыстно, и его выполнение своих обязанностей по отношению к Аллаху и по отношению к людям должно быть настолько высоким, что заслуживало бы похвалы. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: благодаря таким вещам человек называется богобоязненным. И все люди, в которых соединяются все эти вещи, действительно и являются богобоязненными. То есть, если у кого-то есть только одно нравственное качество, то
то мы не можем назвать его богобоязненным. До тех пор, пока в нем не собрались все хорошие нравственные качества. И о таких людях говорится, и нет над ними страха, и не будут они опечалены. Чего им еще желать после этого? Всевышний Аллах сам становится покровителем таких людей, как Он изрекает об этом, и Он покровительствует праведникам. В благородном хадисе повествуется о том, что Всевышний Аллах становится их рукой, которую они держат, и становится их глазами, которыми они видят, и становится их ушами, которыми они слышат, и становится их ногами, которыми они ходят. Еще в одном хадисе говорится о том, что тот, кто враждует с моим другом, пусть готовится к войне со мной. Еще в одном месте говорится о том, что когда кто-то нападает на друга Бога, то Всевышний Бог нападает на него подобно разъяренной тигрице, у которой кто-то пытается отнять ее тигренка. Затем, рассказывая о важности богобоязненности и цели своего воздвижения, он изрекает: «То, для чего нас воздвигли, заключается в том, чтобы заполнить пустующее поле богобоязненности. Должна быть богобоязненность, а не поднятие меча. Это является запрещенным. Если вы будете богобоязненными, то весь мир будет с вами. Поэтому создайте в себе богобоязненность». Те люди, которые пьют алкоголь, или алкоголь является важной частью их религиозного ритуала, не могут иметь никакой связи с богобоязненностью. Эти люди воюют против добродетели, так что если Всевышний Аллах даст нашей общине такое счастье и дарует ей возможность бороться с пороками и развиваться на поле богобоязненности и чистоты, то это и является очень большим успехом. Ничто не может быть оказывающим большее влияние на людей, чем это. Посмотрите на религии всего сегодняшнего дня. В них исчезла главная цель, которая является богобоязненность. И они сделали мирскую роскошь Богом. Истинный Бог скрыт для них и оскорбляется ими. Но теперь Бог пожелал, чтобы Он был опознан и чтобы мир Его узнал. Те люди, которые считают мир Богом, не могут быть уповающими на Бога. Затем, увещевая нас, Он изрек: те люди, которые, только принеся обет верности, хотят быть спасены от наказания, ошибаются. Их душа обманула их. Если больной не будет принимать лекарства в том объеме, в котором ему прописал врач, то будет напрасно ожидать его исцеления. Так что примите богобоязненность и чистоту до такого уровня, который спасет вас от Божьего гнева. Всевышний Аллах бывает милосерден к тем, кто обращается к Нему. Если бы было не так, то весь мир пришел бы в расстройство. Когда человек становится богобоязненным, то Всевышний Аллах создает различия между ним и другими. Наша община должна бояться Бога. Тот, в ком есть богобоязненность, будет спасен по желанию Бога. Всевышний Бог установил эту общину ради возрождения богобоязненности, поскольку поле богобоязненности осталось совсем пустым. Так что наступление еще одного Рамадана в нашей жизни и слова Всевышнего Аллаха о том, что Рамадан наступает для того, чтобы вы приняли богобоязненность, и слова обетованного Мессии мир ему о том, что Всевышний Аллах создал это движение ради возрождения богобоязненности, возлагает на нас очень большую обязанность, которая заключается в том, чтобы мы постоянно анализировали свое состояние, и мы должны произвести в себе духовное преобразование в эти особые дни милости Всевышнего Аллаха. И мы должны стараться как можно больше увеличить уровень своей богобоязненности. И это то, чего желает от нас Всевышний Бог. И затем мы не должны ограничиваться только месяцем Рамадан, а напротив, должны сделать это постоянной частью своей жизни. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность сделать это. После пятничной проповеди я совершу заупокойную молитву Джаназа Гаеб в отсутствие тела покойного по уважаемому члену нашей общины.
дервишу господину Ходжа Ахмаду Хусейну, сыну Мухаммада Хусейна. Он скончался 31 мая 2017 года в возрасте 92 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи руджун. Он родился в 1926 году в деревне Стикхва, находящейся недалеко от Кадьяна. Его дед по матери, Хазрат Мия Имамуддин, и два его брата, Мия Низамуддин и Мия Хайруддин, были сподвижниками обетованного Мессии мир ему. Покойный вырос в бедной семье. Он переехал в Кадьян вместе со своей семьей в возрасте 9 лет. Из-за бедности он не мог получить хорошего образования. Тем не менее, с детства он любил учиться. Он научился читать Священный Коран благодаря своему личному стремлению. Они принимали деятельное участие в маджлисах Ирфан, организованных обетованным реформатором, да будет доволен им Аллах. Благодаря этому он увеличивал свои знания. После разделения Индии, откликнувшись на призыв Хазрата обетованного реформатора и посоветовавшись с родителями, он остался жить в Кадьяне и стал дервишем. Было время, когда у руководства общины не было средств для выплаты жалования дервишам. В то время умелым дервишам было повелено искать работу в других местах. С 1953 по 1962 год он зарабатывал себе на жизнь, пребывая на юге Индии. Затем он вернулся в Кадьян, где получил возможность служить на различных должностях в офисе Садра Анджуман Ахмадия. Он вышел на пенсию в 1989 году. Кроме служения общине, он открыл мастерскую по пошиву одежды рядом с мечетью Мубарак. Он регулярно совершал намаз и молитву тахаджуд. Он был молчаливым человеком, обладающим высокой нравственностью. В 2002 году ему посчастливилось принять участие в работе ежегодного съезда Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. Ему посчастливилось увидеть 4 эпохи халифата, начиная с периода второго халифа обетованного Мессии и до периода 5-го халифа обетованного Мессии. Он имел привычку делать все дела самостоятельно. Он всегда наставлял своих детей поддерживать прочную связь с Ахмадийским халифатом. В 1946 году он сочетался браком с одной из женщин, приходящейся ему родственницей. Однако после разделения Индии он, повинуясь повелению общины, отправил свою супругу в Пакистан. Тем не менее, его брачные узы были разрушены по причине того, что мать его супруги не была мусульманкой Ахмади. В 1953 году он женился повторно на женщине по имени Хамида Бегим из Хайдарабада. От этого брака у него родилось 4 дочери и 1 сын. Его сын Хаджа Башир Ахмад в настоящее время служит на посту директора школы Таалим-уль-Ислам в Кадьяне. Его дочь Салема Камар замужем за господином Насиром Ахмадом Камаром, руководителем отдела издательства Всемирно-Ахмадийской мусульманской общины. Один из его зятев по имени Хафиз Буати служит общине в Кадьяне. Его дочь, супруга господина Насира Камара, пишет: «Мой отец обладал множеством хороших качеств. Он был кротким, трудолюбивым, жизнерадостным и постоянно молящимся человеком. Он был добрым и самозабвенно влюбленным в институт Ахмадийского халифата человеком. После свадьбы я переехала в Равву. Перед отъездом я была сильно опечалена, но мой отец посоветовал мне не печалиться и не грустить. Он сказал мне: «Теперь ты счастлива, поскольку тебе представилась возможность каждую пятницу слушать проповеди халифа времени». Он также советовал мне совершать каждую молитву в мечети. Несколько лет назад у него был инсульт, и по этой причине он не мог посещать мечеть. После этого он постоянно молился и просил других людей молиться о том, чтобы Всевышний Аллах дал ему силы посещать мечеть. Одним словом, он обладал многими хорошими качествами. Несмотря на свою бедность, он дал образование своим детям. Все его дочери получили степень бакалавра. Его сын окончил магистратуру для преподавателей, и, как уже сказал, в настоящее время он служит на посту директора школы в Кадьяне. Пусть Всевышний Аллах одарит его детей, детей его потомков крепкой связью с институтом Ахмадийского халифата. Пусть будет так, чтобы его дети и дети его потомков были такими же жертвенными, как и он, и чтобы они поддерживали прочную связь с общиной и были преданы ей. और वफा का ताल्लुक़ रखने का जमात से तौफीक अता फरमाए।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر